гости к елочке нарядной собирается народ. Заведем сегодня с вами веселый хоровод. Елочка идёна, к нам опять пришла. Федочка из первой в гости позвала. Красивые иголки у новогодней елки. Скорейка она пушистая, а к снега серебристая. Висят на елке садики, красивые фонарики, и бусы, и снежинки, и голубые лединки. Чтобы? Леточка, что? Чтобы стало весело елочки у вас. И вот как песенку мы споем сейчас. Давайте прочтем, что же тут написано. Дорогие дети, больше всех на свете мы хотим сегодня пригласить вас в лес.
Ведь в лесу сегодня праздник новогодний. Ведь в лесу сегодня 1000 чудес. Хотите отправиться в лес? Да! Нас до сказочной полянки довезут сегодня в сказки. Thank you.
А пока мы ждем Дедушку Мороза, мы позовем к нам в гости нашу волшебную сказку. Шел по лесу Дед Мороз среди елок и берез. Лед на речке проверял, елку снегом засыпал, кормил. Зайчат, воронов и синицу, но уронил на трубке рукавицу. Ребята, вот же рукавица! Ой, рукавицу обронил. Шли по лесу мышки наружки. Мышки, мышки. Не успели дверь закрыть, зайки появились.
Мы готовы? Thank you.
пусты иголки. Ну идите, посмотрите, пустят вас ребята в дом. Идите скорее к ребятам в дом. Стали весело все жить. Жить, плясать, кашу варить. Пойдемте, поиграем, попляшем, зверята, пойдемте. С тобой мы ждали, в эту ночь почти не спали. Столько праздничных хлопот, ведь сегодня Новый год. Мы друзей своих позвали, елку дружно наряжали. Дождик, серпантин, игрушки и, конечно же, хлопушки! Новогодний хоровод пусть нам счастье принесет. Сереже, Маше, Свете, всем на белом свете. На праздник елки в детский сад. Приглашаем всех!
всех зверят! Вставайте, ребятки. И не забудем, ребята, рукавицу. Дед Мороз будет рад получить ее назад. Давайте большую ложку. Ребята, что-то долго нету у нас Дедушки Мороза. Наверное, пора нам его позвать. Дед Мороз! Ау! Ау! Дед Мороз! Видно, кто-то не кричал. Ну, погромче, родители, бегайте! Дед Мороз! Ау! Ау! Здравствуйте, мои хорошие! Новым годом поздравляю! Что-то ты, Дедушка Мороз, задержался в пути. Шел я долго по дороге, по заснеженным полям. Очень сильно я устал, рукавичку потерял. Дедушка Мороз, ну ты не грусти, мы с ребятами нашли твою рукавицу. Иди, гномик, отдай Деду Морозу рукавицу. Вот, спасибо, от души. Как же я зимой без рукавицы-то? Конечно, дедушка, замерз, наверное, совсем. Ну, прошу, хоровод вам встать. Пора елку зажигать. Спляшем с Дедушкой Морозом хоровод? Ну-ка, за руки взялись. Ну-ка, Дедушка Мороз, зажигай пора, не зажигай, что зажигай его. Елочку-то зажги, дедушка. А то, что-то взялись. Она не горит. Скажем дружно, елочка, зажги! Видно, кто-то не сказал, видно, кто-то промолчал. Ну-ка все вместе, и дети, дружно. И родители. Раз, два, три, елочка, гори! Ой, нет, я слышала, мама и папа не кричали. Еще раз все громко. Раз, два, три. Над головой, а бывает лишь зимой.
Что? Нет, кто кружит зимой? Что вы подумаете? Снег, а что у нас? Снег! Снежок! Кто ответит на вопрос? Борода и красный нос. У него всегда бывает. Кто подарки доставляет? Молодцы, ребята! Конечно, молодцы! Знать, что ты очень добрый, и мы хотим с ребятами спеть тебе песенку. Вот я с удовольствием послушаю ее. Будем веселиться, будем петь и писать с музыкой кружиться. Вот ты молодец какой! Вот еще один зайка, дедушка. Пойдем, зайчишка, расскажешь мне тоже стишок. Рассказывай. Мальчик-зайчик, шкал-пошкал. Белый, как снежок, получил он свой. И пустился на учёб. Вот умничка. Молодец. Молодец. Беги, зайчишка. Еще один зайка. Побегай. Давай, ты дедушка старый, глухой. Громко расскажи. Давай-ка громко на ухо мне. Что за чудо? Чудо-елка. Все зеленые иголки. В бусинках зайков, золотеньких фонариков. Молодец. Вот умница тоже. Зайка, какие у вас шустрые зайцы. Алена, Люсичка, расскажет стишок Дед Мороз? Давай. Громко давай. Пойдем, садись мне на коленочку. Давай. Рассказывай. Мам, начало. Давай, рассказывай. Начало слышишь? Да не волнуйся ты, не волнуйся. Как вы знаешь, расскажи, какое рассказывало здесь нам? Снег кружится за окном, принесли мы елку в дом, сарики повесили, сразу стало весело. А за елкой Дед Мороз мне мешок кофе принес. Будем петь и танцевать, ну а год будем встречать. Молодец. Вот умница, молодец. Варвара, что расскажешь? Будешь рассказывать? Нет? А кто еще? Егор, пойдем расскажешь ты стишок. Пойдем, волчок у нас ничего не стесняется. Он сейчас громко стих дедушке расскажет. Давай, волк.
Что такое Новый год? Это все наоборот. Елки в комнате растут. Елки сосут. Что-то на колючей елке. А вы должны быть, что я много, а в Новый год у нас появились. То есть мы никого не мочим. Ну фига, у вас и лаки еще. Ну, ребята, шустрые еще такие. Никита, пойдем. Ну-ка, давай громко только дедушке рассказывай. Давай, гном, рассказывай. Давай громко. Не была снегу и не гос, кузи небе, альбатос. А когда кузит устанет, на воне кататься станет. Молодец. Ну, еще кто-то хочет рассказать? Пойдешь? Нет? Саш, пойдешь? Пойдем. Пойдем, Саша, рассказывай. Ты тоже волк? Снег идет, снег идет, значит, школа Новый год. Дед Мороз к нам придет и подарки принесет. Вот молодец. Иди скорее. Дедушка Мороз, ну послушай, ты как детки наши рассказывают стишки. А не хочешь поиграть с нами? Ой, хочу. У нас есть ой, наша хочу. Любимая я игра. Я отдохнул. Лопатушкина. Обнимай, дедушка, обнимай! Обнимай, дедушка, обнимай!
Давайте поиграем. Снежки я люблю играть. Праздника для вас кое-что для вас припас. Всем ведь палочка видна? Да. Не простая ведь она. Ну-ка, палка, постучи. Где она? Как же я забыл. Все подарки в рукавице. Дед Мороз, Дед Мороз, в зале музыкальном постучи, Дед Мороз, посохом хрустальным. Давайте каждому подарю. Почти не спали, столько праздничных хлопот. Ведь сегодня Новый год. Мы друзей своих позвали, ёлку дружно наряжали. Дождик, серпантин, игрушки и, конечно же, хлопушки! Новогодний хоровод пусть нам счастье принесет. Сереже, Маше, Свете, всем на белом свете. Звонок нам в двери, смотрим и глазам не верим. Дед Мороз, а с ним Снегурка, а в руках подарков сумка. Говорит нам Дед Мороз, я подарки вам принес. Всем без исключения, Поле, Тане, Жене, и Роману, и Катюше, и Алисе, и Андрюше. Чтобы справить Новый год, станем дружный хоровод.
вот.